Всем привет, ребята, с вами снова я, Ган Коуч Михаил, и вы на канале Моя Семья. По предыдущим роликам, когда я догорает это сухое топливо, теперь я хочу сделать небольшой кестрик. Говорится, кестрик. Вечером кестрик в тему. Сейчас все разожгется. Быстренько сейчас. Вот такие вот от яиц поддоны у нас будут гореть. Еще хотел сказать вам спасибо, кто смотрит мои видео, подписывается на мой канал, пишет мне комментарии. Спасибо вам. А вот сейчас вот так вот горят наши лотки. Вот такой вот огонь тут у нас. Подписывайтесь на канал, с вами снова был